Здравствуйте, меня зовут Гриценко Сергей. Я живу и работаю в городе Ипатово, Ставропольского края, Россия. Здесь родился, здесь работал, начинал свою деятельность и здесь и живу до сегодняшнего дня.
Так, ты в проходе не мелькай только. А то я тебя засниму. Ну а что, похож на рабочего, рабочий возится, делает свою работу. Да, думаешь, тебя не знают. И электрик.